Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы поговорим о таком важном сегменте нашего здоровья, как хорошее зрение. Задумывались ли вы когда-нибудь, что 95% информации об окружающем мире мы получаем благодаря нашим глазам? Но, к сожалению, постоянно ускоряющееся развитие современной техники снижает этот показатель, провоцируя нарушение зрительной способности у огромного количества людей. Как же правильно понять, хорошо ли вы видите? Прежде всего, следует обратить внимание на некоторые признаки, выявив которые необходимо оперативно обратиться к офтальмологу. Первый признак – туман перед глазами. Неожиданное появление тумана перед глазами – симптом, который часто встречается у взрослых. Например, вы проснулись утром, а глаза видят окружающие предметы как бы в туманной дымке. При таком симптоме причина ухудшения зрения может крыться в нарушении работы сосудов в сетчатке глаза или зрительного нерва. Если вовремя не обратить внимание на такую проблему, это может привести к печальным последствиям, и глаза могут вовсе потерять способность видеть. Если затуманивание зрения происходит постепенно и при этом в солнечную погоду появляются блики перед глазами, вероятнее всего речь идет о катаракте, помутнении хрусталика. Основной причиной болезни чаще всего становятся возрастные изменения, которые происходят в органах зрения. Второй признак – периодическое появление радужных концентрических кругов вокруг источников света, а также возникновение различного рода бликов. Такие оптические эффекты чаще всего возникают в результате повышения внутриглазного давления, которое является признаком открытоугольной глаукомы. Часто таким симптомам мы годами не придаем абсолютно никакого значения, а это крайне опасно. К сожалению, при таком отношении к данной проблеме пациенты с данным заболеванием зачастую доходят до врача уже тогда, когда есть шанс бороться только за остаточные функции глаза. Третий симптом – боли в глазах. Боль в глазах может возникать в результате неврологических и системных заболеваний, травмы глаза, глаукомы. Она может варьироваться от едва ощутимого дискомфорта до очень серьезных, практически невыносимых ощущений. О точной причине боли подскажет ее длительность, локализация и характер. К примеру, внезапная и резкая сильная боль, которую невозможно терпеть, часто помогает выявить закрытоугольную глаукому, при которой наблюдается повышение внутриглазного давления, тошнота и рвота. Четвертый признак – падение зрения в сумерках. Часто такое нарушение функций зрительного аппарата в народе называют куриная слепота. Проявляется оно расстройством зрения, обусловленным поражением сетчатки и зрительного нерва, характерные особенности которого проявляются ослаблением остроты зрения в темноте. Данный признак чаще всего говорит о заболевании сетчатки глаза. Опасность этого недуга в том, что люди зачастую привыкают к этому симптому и не придают ему значения. В результате такого явления может развиться пигментная дистрофия сетчатки, при которой у пациента резко снижается способность видеть в сумерках или ночью из-за поражения зрительных клеток. Если не придавать этому значения и запустить заболевание, его прогрессирование может привести к полной потере зрения. Симптом номер 5. Резкое снижение зрения и появление астигматизма. Еще одна ситуация, которая требует предельного внимания к своему здоровью. У вас всегда было безупречное зрение, но вы заметили, что во время стрессовых ситуаций вы внезапно начинаете видеть намного хуже. Часто в данной ситуации пациент обращается к врачу, который с помощью диагностики выявляет близорукость и астигматизм. Это состояние, когда к близорукости добавляется дальнозоркость. На некоторые пациент никогда не жаловался. Затем врач отправляет пациента на лазерную коррекцию, где часто обнаруживается кератоконкус. Это дегенеративное невоспалительное заболевание глаза, при котором роговица сильно истончается и принимает коническую форму. Если лечение не проводить или проводить его неправильно, то со временем больному станет сложно управлять различными механизмами или даже просто читать текст, который написан стандартным печатным шрифтом. При дальнейшем прогрессировании патологического процесса происходит сильное истончение роговицы, причем в некоторых случаях может произойти даже ее разрыв. Все это обычно сопровождается болевыми ощущениями или сильным дискомфортом.
В таком случае, прежде чем делать коррекцию, необходимо вылечить данное заболевание с помощью специальных процедур, нацеленных на укрепление структуры роговицы. Симптом номер 6 – сухость или зуд. Эти признаки могут свидетельствовать о начавшейся аллергии, раздражении от ношения контактных линз, усталости от регулярной работы с компьютером. Данный симптом легко купировать специальными каплями или методом прикладывания холодного компресса на глаза. Важно помнить, зудящий глаз нельзя тереть. При продолжительном беспокойстве из-за зуда или жжения требуется консультация офтальмолога. Сухие и зудящие глаза также могут быть симптомом некоторых заболеваний, таких как розовый глаз или конъюнктивит. Эти глазные инфекции обычно имеют бактериальную или вирусную природу и могут лечиться с помощью рецептурных препаратов, таких как антибиотики или противовирусные препараты. Люди с диагнозом конъюнктивит должны быть очень осторожны во время его лечения, так как это состояние очень заразное и легко распространяется. Не прикасайтесь к глазам и чаще мойте руки, чтобы предотвратить распространение инфекции. На сегодня это все, о чем мы хотели рассказать вам в данном видео. Спасибо за внимание, друзья, и будьте здоровы!